Он может быть тихим или громким, но мы обязательно его услышим. Что угодно может неожиданно скрипнуть. Старый деревянный шкаф, створка окна, потревоженная сильным порывистым ветром. Но один из самых страшных звуков, засевший в наших сердцах, всегда будет скрип внезапно открывающейся двери. И чем ближе эта дверь, тем быстрее тебе хочется убежать от нее прочь. Каким бы устойчивым к страхам ни был ты, если слышишь скрип металлических, несмазанных дверных петель, то твое сердце на секунду перестает биться. В сухом горле не хватает воздуха, который тебе так нужен, и ты всеми мыслями погружаешься в слух, пытаясь еще что-то услышать. А не раздастся ли за скрипом двери тихий скрип паркета? Чем ближе эта дверь, тем короче промежуток между ударами твоего пока живого сердца. Если бы это был скрип медных ворот, ты бы еще успел забежать в дом и закрыть входную дверь на все замки. А что если это скрип двери в твою небольшую комнату? Самое главное в этот момент, чтобы тебе не отказали ноги. Самое главное в этот момент — помнить, что шанс убежать все же есть. Небольшой, но он есть. В момент, когда ты стремишься с наступающей опасностью и страхом и мгновенно замрешь в кровати, прячась под теплым одеялом, ты будешь обречен на смерть, но если повезет, то на страх. Люди всегда делают одну и ту же ошибку. Они не верят своему внутреннему голосу, своему инстинкту. Когда они истошно кричат во весь голос, то лучше прекратить прислушиваться голосу разума. Он тоже может ошибаться. Чего вы ждете, когда слышите, как медленно скрипит дверь за вашей спиной? Чего-то тяжелого дыхания или медленных тихих шагов? А вы не боитесь, что скрипящая дверь — это всего лишь скоротечная прелюдия? Представь, что ты у себя дома. Неважно, один или нет. Пускай за толстой стеной тихонько спят твои родители. Пусть даже минут 15 назад тебе твоя мама заметила, что тебе уже пора ложиться спать. А то с утра надо будет идти в университет или еще куда-нибудь. Даже не выключай свет прикроватной тумбы, просто лежи на кровати и читай захватывающую сюжетом книгу. Ты можешь даже не вынимать наушники из ушей и продолжать слушать любимую мелодию. Тебе это не поможет. В самый обыкновенный, ничем не отличающийся от других момент ты услышишь. Ты услышишь, как тихо-тихо скрипнет дверь. Никакая громкость в наушниках тебе не поможет. Ты услышишь. Я тебе это гарантирую. У тебя не будет других мыслей, кроме как снять наушники и прислушаться к этому страшному скрипу. Ты не сможешь обернуться, ведь твоя дверь расположена за твоей спиной. Спустя секунду новый скрип. Медленный, протяжный, как последний глоток воздуха. Он будет для тебя таким же оглушительно резким, что в твоей голове возникнет всего лишь одна мысль, почему весь дом не пробудился. Но вероятнее всего, ты просто окаменеешь от страха, который ты испытываешь. Когда этот скрип наконец-то прекратится, ты уже потеряешь какую-либо способность двигаться и дышать. Ты все же ожидаешь, что будет дальше. Не будет никакого дальше. В следующий момент на твое плечо опустится чья-то ледяная ладонь.